Я ищу свой телефон, держа в руке свой телефон. За собой захлопну дверь, ну а ключи в пальто другом. Доедаю йогурт в мусорку, выбрасываю ложку. Я не глупый человек, просто я тупой немножко. Я чуть-чуть тупой, такой же, как и ты. Такой же, как все эти, на чуть-чуть тупой планете. А вот я в комнату зашел и вдруг забыл, зачем зашел. Мои очки на голове, а я их так и не нашел. Опять случайно чищу зубы пеной для бритья. Поставил чайник и забыл, выпарилась вода. Ведь я такой же, как и ты. Я чуть-чуть тупой. Опять подкуриваю сигу, блин, ненужной стороной. Ой. Не брал кредит у микрозаймов, с казино дел не имел. Не делал ставочки на спорт и не работал на НЛ. Не вложился в кэшбери, а потому и не банкрот. Я, конечно, туповат, но я не идиот. Вот.